Всем большой привет, друзья! Соседка из Испании поделилась вкусным новым рецептом из капусты. Готовлю уже третий раз подряд и не надоедает. Капуста получается вкуснее, чем мясо. Попробуйте сами и напишите в комментариях, как вам это блюдо. И мы сегодня с вами приготовим пиццу из капусты. Для первого рецепта мне понадобится средний качан капусты. Нарезаю капусту на такие широкие ломтики. Противень застилаю пергаментной бумагой и сбрызгиваю растительным маслом. Выкладываю капусту на пергамент. Я сразу поставила разогреваться духовку, потому что это блюдо готовится очень быстро. Температура 180 градусов. Капусту я солю, перчу черным перцем. Можно посыпать паприкой, сушеным чесноком и какими-то любыми приправами для капусты, которые вы любите, которые найдутся у вас под рукой на вашей кухне. Чем разнообразнее приправы вы используете, тем вкуснее получится капуста, потому что именно за счет специй она приобретает свой яркий и приятный вкус. Сбрызгиваю сверху каждую капустную шайбу растительным маслом и отправляю в духовку на 20 минут. Капуста должна за это время стать мягкой, но не слишком зарумяниться. Беру пару помидорок черри или один большой помидор и нарезаю ломтиками или кружочками. А также половинку болгарского перца нарезаю соломкой, а затем маленькими кубиками. Вместо свежего болгарского перца вы можете взять замороженный перец. Понимаю, что сегодня перец не самое дешевое удовольствие, но всегда умная хозяйка на кухне может найти замену любым продуктам, любым ингредиентам. Посмотрите, капуста уже немного запеклась, и сверху я смазываю ее томатным соусом или кетчупом. Буквально по столовой ложке соуса на каждый ломтик капусты. Вот так. И равномерно размазываю, распределяю соус по капусте. Посыпаю сверху болгарским перцем. Вместо перца вы можете взять петрушку нарезанную. И выкладываю сверху ломтики помидоров. Кусочек сыра, грамм 100-150, натираю на терке. Берите любой сыр, который хорошо плавится. Обычно отлично плавятся жирные сорта сыра. И посыпаем тертым сыром нашу пиццу из капусты. Этот рецепт из капусты готовится очень быстро и просто. Вы можете приготовить его на обед, на ужин. Получится очень полезный, быстрый и вкусный ужин из капусты. Посмотрите, какая красота получилась. Отправляю в духовку всего буквально на 5 минут, чтобы только расплавился сыр и овощи стали чуть-чуть помягче. Температура 180 градусов, запекаем еще 5 минут. Пока капуста находится в духовке, мелко нарезаем пучок петрушки. Вот так, готово, петрушку нарезали. И пока пицца из капусты находится в духовке, хочу предупредить, что сегодня у меня для вас есть еще один рецепт из капусты. Очень-очень вкусный, не переключайтесь. Все, наша пицца из капусты готова. Посмотрите, какая красота! Такую пиццу хоть на праздничный стол подавай, смотрится действительно очень-очень красиво. Посыпаю сверху петрушкой и давайте отрежем и попробуем кусочек. Капуста отлично пропеклась, режется просто замечательно, очень-очень легко. И посмотрите, вот такая вот капустная пицца получилась. Можно приготовить такое блюдо из капусты, как быстрый и вкусный гарнир к мясу или к рыбе, а можно просто подать со сметаной, как голубцы. Кушайте капусту с удовольствием, капуста содержит мало калорий, и это значит, что она отлично подходит для тех, кто хочет похудеть или следить за своим весом. Ешьте капусту, вы будете сыты и не будете набирать лишние килограммы. А у меня для вас еще один супер простой и быстрый рецепт из капусты, который вы легко приготовите на ужин. Половинку небольшого кочана капусты, грамм 400-500, тоненько нарезаю при помощи острого ножа. Вы также можете воспользоваться теркой или шинковкой, чтобы нарезать капусту еще быстрее. Отправляю капусту в миску, заливаю кипятком и оставляю на 10 минут.
Ставлю разогреваться сковородку с растительным маслом, а тем временем нарезаю одну луковицу. У меня красный лук, но вы точно так же можете взять вместо него обычную белую луковицу. Здесь, что у вас найдется под рукой, отправляю лук в горячее масло и обжариваю 2-3 минуты на среднем огне. Пока обжаривается лук, натираю одну морковку на крупной терке. Отправляю к луку и обжариваю еще 2-3 минуты. По желанию можете добавить к овощам 1 болгарский перец. Перец разрезаю пополам, удаляю семена и нарезаю перец вот такими полосками. Можете нарезать маленькими кубиками, здесь тоже на ваше усмотрение. Добавляю перец к луку с морковкой и тушу еще 2-3 минутки. Сюда же тру 1 зубчик чеснока, если любите чеснок, обязательно добавьте. И приправляю солью и черным перцем по вкусу. Также можете добавить сушеные травы или немного приправы специй для капусты или приправы для пиццы. Получится тоже очень вкусно. Все, овощи уже обжарились, отставляем их в сторону. А капуста постояла в кипятке, вода уже остыла. И теперь я хорошенько отжимаю капусту от лишней влаги. Капусту отправляю в миску и сюда же добавляю жареные овощи. Теперь все хорошо перемешиваю. Разбиваю в миску 3 яйца, добавляю щепотку соли, вливаю 250 мл молока, это 1 стакан, и всыпаю 200 грамм муки. Все хорошо перемешиваю, чтобы мука разошлась в тесте и не было комочков. В конце добавляю чайную ложку разрыхлителя, еще раз хорошо перемешаю и тесто готово. Получившимся тестом заливаю капусту с овощами и осталось еще раз все хорошо перемешать. Этот рецепт пиццы из капусты уже полюбился моей семье и действительно стал любимым и долгожданным, потому что такая пицца готовится очень быстро, получается полезной, вкусной и довольно сытной. Так что такой пиццей даже без мяса можно накормить всю семью. Я застелила противень пергаментом, смазала маслом, чтобы пицца тесто не пригорало, и теперь выкладываю тесто и равномерным слоем распределяю по всему противню. Натираю кусочек сыра, 150 грамм, посыпаю пиццу сыром, чем больше сыра, тем получится вкуснее, и отправляю пиццу из капусты в горячую духовку, температура духовки 180 градусов. Моя пицца приготовилась ровно за 35 минут, посмотрите, она зарумянилась, вот такая вот аппетитная, вкусная и пахнет просто невероятно. Аккуратно достаем из духовки и сразу можно нарезать на кусочки и звать всю семью к столу. Такая пицца готовится очень просто, и я вас уверяю, она понравится всей вашей семье. Мягкая и нежная капуста с овощами, и это правда вкуснее, чем пицца. Я от души вам, друзья, рекомендую приготовить этот рецепт. Делитесь им с друзьями и, конечно, подписывайтесь на канал. Напоминаю, что с вами Олеся на канале Готовим дома. Желаю вам приятного аппетита и жду вас в моем новом вкусном видео.